Хэллоуин – праздник, который отмечают каждый год в ночь с 31 октября на 1 ноября. И даже если вы никогда его не праздновали, уверен, что не раз видели его в кино или сериалах, с карнавальными костюмами, выпрашиванием конфет и знаменитой тиквой со свечкой внутри, светильником Джека. Но задумывались ли вы, что вообще это за праздник и откуда он появился? И нет, это не американская традиция, как может показаться на первый взгляд. Хэллоуин, или как его еще называют, канун Дня всех святых, берет свое начало от языческого праздника Самайн, зародившегося до нашей эры, во времена древних кельтов. Кельтские племена, жившие преимущественно на Британских островах, на территории современных Ирландии и Шотландии, делили год на две части. Светлую, когда солнечный день длиннее ночи, это период примерно с марта по октябрь, сменяла темная, где-то с ноября по апрель. Разумеется, такое событие хотелось отметить. А поскольку христианских праздников вроде Нового года или Рождества еще не было, как и самого христианства, кельтам пришлось придумать собственный праздник с прыжками через костер, пирами, алкоголем и жертвоприношениями. Так и появился Самайн. Этакий Новый год, который кельты отмечали в середине осени. Празднование знаменовало окончание сбора урожая и выпаса скота. Считалось, что в это время нужно попрощаться с плодородным летним периодом и подготовиться к темному и неблагоприятному для землевладельцев времени года. И кельты к нему готовились. Поэтому для них это был не просто праздник, а переход в новый цикл жизни. На торжество полили огромные костры, устраивали пиры и танцевали. В общем, веселились от души и прекрасно проводили время. Ну, по крайней мере, до момента, пока не пришли христиане. Хотя об этом чуть позже. Вообще, кельты верили, что ночь Самайна сакральна и не принадлежит ни уходящему, ни наступающему году. В это время граница между нашим и потусторонним миром стирается, и нечисть может сеять хаос среди людей. Так, в попытках уберечь себя от злых духов, кельты выставляли на порог еду, наряжались демонами и делали светильники из репы. Теперь остановимся на светильнике Джека. Изначально всем известную тыкву со свечкой внутри, символ Хэллоуина, делали не из тыквы. В качестве материала брали либо репу, либо брюкву. А позже, когда праздник переехал в Америку, там стали использовать тыкву из-за ее доступности и дешевизны. А само название «Светильник Джека» ему подарила легенда, в которой некий Джек, обманув дьявола, после смерти не попал ни в ад, ни в рай, и его душа осталась ходить по миру, освещая себе путь фонарем из пустой репы, в которой лежал тлеющий кусочек угля. И все же вернемся к Самайну. Столетия спустя на территории кельтских племен пришли христиане. Они насаждали свою веру, боролись с язычеством и считали все эти танцы у костра, песни, пиры и алкоголь абсолютно неприемлемыми, слишком хорошо и жизнерадостно для будущих прихожан. Нужно все запретить. И они попытались. При этом церковь, все же боясь резкими запретами вызвать народное сопротивление, пыталась плавно интегрировать свои праздники в кельтскую культуру. Таким образом, церковный праздник Вечер всех святых, All Hallows Eve, был сдвинут на 31 октября, в попытке свести на нет варварские, согласно христианским канонам, традиции. Миссионеры считали, что искоренить языческие традиции и заменить их своими будет несложно, но, как вы уже могли догадаться, многовековая традиция Самайна оказалась сильнее. Как итог, христианам удалось добиться только отказа от жертвоприношений и смены названия на All Hallows Eve. Хотя и это название из-за особенностей шотландского акцента переросло в привычное нам Хэллоуин. Позже праздник распространился далеко за пределы Британских островов. Потомки кельтских племен в лице ирландцев и шотландцев расселились по всему миру. Кто-то переехал в Западную Европу, кто-то в США, кто-то в Канаду. И свои традиции они, конечно же, не забыли. Так, к 19 веку Хэллоуин начали активно отмечать в Северной Америке, откуда он распространился по всему миру, приобретая множество разнообразных вариаций. И хоть с течением времени древний кельтский праздник с кострами и злыми духами утратил свой сакральный смысл, до нас все же дошли его отголоски. И, на мой взгляд, самое интересное. Сейчас Хэллоуин — это веселый повод нарядиться привидением и до отвала наесться конфет. Но сама суть Самайна — отпраздновать смену сезона и немного подурачиться — сохранилась. И теперь для многих это один из самых ожидаемых праздников в году и главное событие осени. А празднуете ли вы Хэллоуин? И что этот праздник значит для вас?
Вообще, Хэллоуин — праздник страха. Когда-то люди жгли костры, делали подношения, приносили жертвы. Все для того, чтобы перестать бояться. Страх — древний двигатель человечества. Но есть чувство, которое заставляет нас делать вещи куда безумнее. И это, как бы банально ни звучало, любовь. В следующем выпуске поговорим не совсем о ней, а скорее о том, что из нее рождается. О сексе. Так что подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить.